Всем привет! Сегодня я буду снимать Майнкрафт. Это механизм один. Такой камин интерактивный. Просто это как декорация. Мое первое видео, не судите меня строго. Вообще первое видео в Майнкрафте. Может быть будет просмотр, может быть нет. Я не знаю. Особо много я снимать не буду. Чтобы не переигрывать. Чтобы нормальное видео было. Да. Так вот. Механизм не очень затратный. Даже если на серваке играете где-нибудь, особо много ресурсов не понадобится. Повторители, компараторы, повторители, редстоун. Соответственно, камень. Или другой любой материал. Так, кнопка это вообще. Сюда. Связываюсь, пытаюсь прям при вас. То есть чтобы вы думали, что я сделал как при помощи читов каких-то, просто скачал карту. Вам показываю, как делать, потом беру, скачиваю карту и, понятно. Нет, я вот, это получается уже первый, а сам огонь у нас будет готов. Сюда. Так вот. Дальше сюда. То есть это ничего уже не соединяется. Здесь вот так проводим. Вот сам механизм вот такой получается. Как я говорил, сам механизм уже готов. Все, это не очень затратно. Чисто спокойно. Два компаратора, один повторитель. Значит, берем железную решетку. Так вот ее ставим. Так, заехала. Нечаянно. Ага. Так, дальше. Там вот так. Вот все. Практически готово. Берем зажигалку. Ждем ее сюда. Берем еще одну. Ставим сюда. И еще одну сразу воду. Так, сюда одну зажигалку. Там вверх воду. И все. Тогда механизм готов, да. Сейчас вот я, как говорил, при вас. Конечно, каждый раз он так красиво не будет. Только первый раз. То есть вода у нас осталась. Меня зовут Саша, кстати. Ник Алекс Лайка. Всем удачи. Всем пока. Удачи, до новых встреч.